В течение многих лет китайский режим произвольно арестовывал и приговаривал к длительным срокам тюремного заключения уйгуров, которые учатся в Турции или даже один раз посещали Турцию. Ранее на этой неделе «Голос Америки» сообщил, что уйгурский поп-певец Нурали Хаджи, член ансамбля искусств Синьцзян, базирующегося в городе Урумчи, который приехал в Турцию в 2010 году для получения образования, был задержан китайской полицией в Урумчи в конце апреля 2023 года. Нурали Хаджи не единственный художник, арестованный за посещение Турции. Абдувели Аюб, основатель норвежской правозащитной группы Uyghur Help, сказал: «За последние месяцы наша организация получила подробную информацию о более чем 10 задержанных уйгурах». Президент, базирующийся в Стамбуле Международной ассоциации НПО Восточного Туркестана Хидает Огузан и генеральный секретарь Союза Хаджи прикладывают силы, чтобы включить в повестку Дня Малайзии вопрос о систематическом угнетении и геноциде мусульман в Восточном Туркестане со стороны Китая. Цель движения «Гражданская дипломатия», осуществляемого Международной ассоциацией НПО Восточного Туркестана сначала в Японии, а теперь и в Малайзии с 31 июля, направлена на повышение осведомленности в Восточном Туркестане в разных странах и объявление исламскому миру о систематическом преступлении геноцида мусульман со стороны режима, в том числе о том, как Китай пытается китаизировать ислам и поставить проблему Восточного Туркестана на повестку дня исламского мира. Как сообщает Синьхуа, Китай и Таиланд проведут совместные антитеррористические военные учения с середины августа до начала сентября. Предполагается, что цель учений состоит в том, чтобы укрепить так называемое контртеррористическое сотрудничество и способствовать региональному миру и стабильности. В 2014 году большое количество уйгурских турок, которые бежали от китайских преследований и эмигрировали, чтобы добраться до третьей безопасной страны через Таиланд, были задержаны тайскими властями по запросу Китая. Согласно имеющейся информации, в настоящее время в тюрьмах различных частей Таиланда содержится от 52 до 56 турок-уйгуров. Основной причиной длительного произвольного задержания этих уйгуров видится давление китайского режима на власти Таиланда и их настойчивые требования. В то время как итальянское правительство находится в критической стадии принятия решения о выходе из торговой инициативы Китая «Один пояс, один путь», китайские центры 110 иностранных служб продолжают расширяться день ото дня. Согласно информации, китайские группы, которые находятся под следствием итальянских властей за связи с мафиозными бандами в стране, входят в число темных сил, финансируемых Пекином, действующих под названием центров 110 иностранных служб под руководством КПК. Саудовская Аравия и Китай подписали сделки на сумму $1,3 миллиарда на крупном бизнес-форуме в Пекине. Саудовская Аравия подписала 12 сделок по строительству жилья с китайскими компаниями, 5 из которых стоят более 5 миллиардов реалов, сообщило в среду Министерство жилищного строительства Саудовской Аравии. Согласно сообщениям, форум фокусируется на изучении инвестиционных возможностей между Саудовской Аравией и Китаем с особым акцентом на укрепление партнерских отношений в области городской инфраструктуры, жилищного строительства, развития недвижимости и финансирования. Заместитель лидера Тайваня Лай Чингте, чья остановка в Нью-Йорке по пути в Парагвай вызвала реакцию Китая, также сделал остановку в Сан-Франциско, США по возвращении своего визита. По данным тайваньского информационного агентства CNA, Лай приземлился в Сан-Франциско вчера днем по местному времени, где его встретили представитель Тайваня в Вашингтоне Сяо Бехим и президент Американского института на Тайване Лаура Розенбергер.